Пусть люди этот день не позабудут. Ольга Климчук. 4 года страшных испытаний, потери, жертв, искалеченные судьбы, война и тысячи людских страданий. Имен героев никогда не позабудем. Пусть мирных дней отчет ведет отчизна. Людьми пусть правит только мир и доброта. Пусть будет день победы над фашизмом, победой мира на планете навсегда. Пусть люди этот день не позабудут. Пусть память свято сохранит те имена, которые приблизили победу, своими жизнями перечеркнув война. 4 года испытаний страшных, мир павшим, ушедшим, не вернувшимся домой. Поклон тыловикам на смену вставшим, всем, кто победу одержал, поклон земной. Была бы наша Родина богатой и счастливою, ведь выше счастья Родины нет выше ничего. Была бы наша Родина богатой и счастливою, ведь выше счастья Родины нет в мире ничего.